зрения. А может не открывать, а сразу вот так закрыть? Нет, говорим мы, прочь сомнения. Поднять всем детям настроение, повысить дух у населения. Вот что должны мы, ты да я. И никаких наград не надо нам, когда смеетесь да упадывают. Не огорчать людей, а радовать. Вот что должны мы, ты да я. Это присказка, не сказка. Сказка ждет нас впереди. Сказка в двери постучится, скажем гостю, заходи. Кто-то в гости к нам идет, песню грустную поет.
славна и умна. За твое, мой друг, старание исполняю я желание. Я хочу попасть на бал, на веселый карнавал, но, увы, должна трудиться. Просьбу выполнить. Просьбу выполнить смогу, и тебе я помогу. Сердцу доброму награду подарить я очень рада. Пусть полына труд медведи грядку пулят два крота, мыши кофе нам намелют, будет в доме чисто там. Вот спасибо, милый Паш, за поступок чудный ваш. Поедешь на бал в золоченой карете, а кони помчат тебя быстро, как ветер. Где же карета? Коней тоже нет. Ты не спеши, я смогу дать ответ. На огород поскорее беги, лучшую тыкву сюда принеси. Серых мышей мы сюда поместим, быстрых коней их сейчас превратим. Махну, чудо-платье подарю. Да беги, принарядись, да смотри, благодарю и спасибо говорю. Встаньте, дети, встаньте в круг,
праздник. Свет погас. Где же гостья? Что случилось? С ножки туфелька свалилась. Хоть полсвета обойду, гостью милую найду. Надо звать. Он такой смешной проказник, ущипнет за самый нос. Приходил он к вам на праздник. Кто он, дети? Дед Мороз! Вы слова запоминайте и за мною повторяйте. В сказку двери распахнем, Дед Мороза мы зовем. Запомнили? Давайте все вместе. В сказку двери распахнем, Дед Мороза мы зовем. Не слышит, наверное. Давайте поможем ребятам. Все вместе. В сказку двери распахнем, Дед Мороза мы зовем. Здравствуйте, взрослые! С Новым годом поздравляю! Счастья, радости желаю! Светлой жизни 100 годов! И здоровья 100 пудов! Я сегодня очень весел и с ребятами дружу. Никого не заморожу, никого не простужу. А меня, скажите, дети, кто веселой песней встретит? Рады мы тебя встречать, будем праздник продолжать. Для тебя сейчас спою, хороводы заведем. Ох, молодцы! Ребята, а что-то при...
принц-то? Ваш не весел? Что-то нос совсем повесил? Что за туфелька у вас? Ребята, поиграем мы сейчас? Да. Встаем в круг быстренько. Ну, присаживайте, дальше продолжаем. До свидания, наверное, не торопится никто. Ой, снег снежок. Дальше присаживайтесь. О, ты белая метелица, говоришь, что... Дальше продолжаем, продолжаем. Присаживайся. О, ты белая метелица, говори, что любит, но ты не верит. Все, попробуй. Все, присаживайся. Дальше продолжаем. Мне самой не по себе, мой снежок белый. Светится на мои. Что любит, но тебе не верит. Так, поближе, продолжаем. Поближе. Поближе. Поближе вставай. Поближе, поближе. Дедушка наряд получает подарочки, мы встретились в ряд.
стихи расскажем, спляшем от души. Наши мамы скажут, как вы хороши. Маргарита. Ну и елка, просто диво. Так нарядно, так красиво. Ветки слабо шелестят, тусы яркие блестят. И качаются игрушки, флаги, звездочки, хлопушки. Вот огни жжглись на ней, столько крошечных огней. И верхушку украшает, там сияет, как всегда, очень яркая, большая, пятикрылая звезда. Молодец. Ей новый год стучится, Дед Мороз нам гость птица. В небе плат мечный шают, и тисы 12 бьют. Огоньки звелкают ялка, свети, сайки, подавки. Скоро сказка в дом войдет, скоро будет Новый год. Молодец, Юрочка. Новый год мы очень ждали, с мамой елку наезжали, чтобы добрый Дед Мороз нам подарки припомнет. Целый год мы не шалили, всегда дедушки учили. Очень рады мы с утра, Новый год пришел у вас. Ура! Молодец! Огоньки горят на елке, скоро будет Новый год, скоро будет снег и праздник, и веселый хоровод. Молодец, Сурочка. Нет, никто не забыл? Все рассказали? Нет. Молодец. Нет. Ты тоже приготовил? Нет. Все? Все, Дедушка Мороз. А теперь наши дети сейчас вам поиграем, да, Дедушка Мороз? Конечно. Игра? Играть любите? Да! Ну потанцуй, да, Дед Мороз, тебе? Ты, наверное, тебе жарко? Сейчас мы тебя охладим. Вставайте, ребятки, в пары. Натанцуйте. Снежки берите. Снежки берите. Вань, иди сюда. Иди сюда на пятину. Иди сюда, дайте. Стой, стой, стой. Как мы с кем? Не может быть. Вон Костя или Саша. Кто-то. Вон, давай, с Костей. А вот стоит. Все? Как? Это мой
катать елочки. А, вот почему у них такие наряды красивые, да? Елочки. Девочки, выходите. Ну что ж, посмотрю. А Только Маша, Маша, у тебя шапочка. Thank you.
вообще. Дедушка Мороз, а тебе ребята приготовили песенку? Дед Мороз? Да. Да. Случилось здесь, друзья? Их в нашей сказке грусть, печаль. В
Всем нам принц очень жаль. Он не ест, не спит, не пьет, не знаком, очень ждет. Говорят, она из зала ровно в полночь убежала. Так бежала, торопилась, даже туфелька свалилась. Дед Мороз тебе поможет, дать совет хороший сможет. Ты вели издать указ. Срочно всем отдай приказ. Всех красавиц приглашать, башмачок сей примерять. Та, чья ножка подойдет, замуж за тебя пойдет. Вы указ мой исполняйте, туфельку всем примеряйте. А вот наши красавицы здесь. Готовьте ножки свои. Yeah.
добро. Пусть всюду будут радостные лица. А если загрустите, волшебство вам в гости с новой сказкой постучится. Не заканчивается. Пусть все улыбки, что были на лицах, подарки превращаются. Девушка, а подарки-то где? Я забыл подарок. Ой, старый, я старый, не помню. Здесь нет. Ты седая борода, дырявая голова. Куда-то я их поставил, неважно. Даже не знаю. Благодарим вас за внимание. Спасибо большое.